В рамках рабочей поездки в Чувашскую республику полномочный представитель президента России в Приволжском федеральном округе Михаил Бабич в сопровождении главы Чувашии Михаила Игнатьева и всего министерского корпуса посетили несколько объектов нашего города. И первым из них стал завод «Промтрактор-вагон», в частности, универсальный сборочно-сварочный корпус. В ходе экскурсии по производственным площадкам исполнительный директор завода Владимир Муханов рассказал гостям об основной специализации предприятия, связанной с производством, капитальным и деповским ремонте грузовых вагонов, а также производством и ремонтом вагонных тележек и колесных пар. Как отметил Владимир Муханов, этот цех является одним из самых современных производств России. Только в этом году за 7 месяцев предприятие выпустило 120 грузовых полувагонов. Михаил Бабич также ознакомился с ходом капитального строительства дороги по улице Ильича. Министр транспорта и дорожного хозяйства Чувашии Владимир Иванов в своем докладе отметил, что работа на объекте выполнена на 95%. Он также представил проект реализации приоритетной программы формирования комфортной городской среды и доложил, что в Чувашии в текущем году планируется отремонтировать 200 дворовых территорий и 69 проездов к ним. На эти цели выделены средства из федерального, республиканского и местного бюджетов. В частности, в Канаше в текущем году планируется отремонтировать 33 двора и 11 проездов к дворовым территориям. Футбольное поле с искусственным покрытием стало очередным объектом посещения. С ходом проведенных работ по его реконструкции ознакомил министр спорта Сергей Шелтуков, отметив, что в течение 2 лет на его строительство было израсходовано более 19 миллионов рублей. В планах в течение 2 ближайших лет на стадионе должны появиться современные беговые дорожки и легкоатлетические секторы с синтетическим покрытием. На эти цели с бюджета республики планируется выделить около 10 миллионов рублей. По словам главы администрации города Владислава Сафронова, футбольное поле после реконструкции стало более востребованным. Теперь сюда ходят не только молодые, но и люди пожилого возраста. Этим летом в Канаше открылся важный социальный объект – диализный центр. Высокие гости ознакомились с условиями, созданными в нем, пообщались с пациентами и медицинским персоналом отделения. Завершающим объектом, который посетил полномочный представитель президента России, стал Канашский транспортно-энергетический техникум, где ведется подготовка кадров по основным профессиям трубопроводного транспорта нефти. Директор Ильсур Назмудинов рассказал об успешном опыте государственно-частного партнерства. Техникум курирует одна из крупнейших организаций системы «Транснефть». За все время сотрудничества было подготовлено и направлено в организацию системы свыше 1000 выпускников техникума. Следующим пунктом делового визита стала презентация вопросов реализации программы «5 шагов благоустройства повседневности» и использование средств Фонда развития моногородов. Ее провел глава Чувашии Михаил Игнатьев. Он сообщил, что за последние 3 года в рамках республиканской инвестиционной программы всем 5 моногородам региона на развитие объектов общественной инфраструктуры выделено почти 3 миллиарда рублей. Немаловажным событием для Чувашии стало и подписание в сентябре прошлого года соглашения с Фондом развития моногородов о софинансировании расходов регионального бюджета по строительству и реконструкции 3 объектов в Канаше: строительство автодороги Аниш, реконструкция очистных сооружений и строительство инженерной инфраструктуры индустриального парка. Общая стоимость этих объектов составляет около 1 миллиарда рублей. В заключение презентации Михаил Бабич подчеркнул высокую значимость комплексного развития города Канаша, направленного в первую очередь на повышение качества жизни населения. А педагогическому составу и студентам Канашского транспортно-энергетического техникума на память оставил свои пожелания в книге почетных гостей. Марина Баринова, Павел Шевченко. Вести недели. В Канаше стала доброй традицией в преддверии значимых событий проведение спортивных мероприятий. И день рождения родного и любимого города, конечно же, не стал исключением. 4 августа к 18 часам участники велопробега начали собираться на площадь Ленина со своими двухколесными друзьями. Велоспорт давно зарекомендовал себя как наиболее доступный вид спорта в городской среде. Дети с самого раннего возраста осваивают его. И эта дружба и увлечение остаются с ними на всю жизнь. Сегодняшняя встреча собрала горожан самого различного возраста. Здесь можно встретить и пожилых, кому за 70 и 80, и совсем юных велосипедистов. Скажем, Степа сегодня вместе с бабушкой. Мой внук сегодня тоже решил принять участие в гонках. Это очень хорошая идея администрации. Хотим поблагодарить за это. В первый раз в гонках участвуем. Надеюсь, не на последний. Ему 2 годика, 3-й годик пошел.
Участники сегодняшнего велопробега, приуроченного ко Дню города, активные и неунывающие личности. Артем имеет медицинский диагноз, но это вовсе не лишает его участвовать в общественной, культурной и спортивной жизни города. Он с раннего детства катается на велосипеде, ему нравится кататься. Он хотел сегодня участвовать в этой велогонке. Это прям сам это. И вот привезли его, чтобы он прокатился на этой велогонке. Участвуйте в спортивной жизни города. Всем удачи! Красивым праздничным эскортом проехали по главной улице города более 200 участников. Стартовав с центральной площади, до зоопромтрактор-вагон и обратно достойно преодолели все велосипедисты. Впрочем, как и в предыдущие годы. В Канаше существует общество любителей велосипедного спорта, объединяющее сотни горожан. Ежедневно их ряды пополняются новыми любителями спорта. Велосипедисты в Канаше есть. То есть мы присутствуем на трассах, чтобы нас видели. На велосипеде с детства, лет 7, вот и по сей день. Как утверждают горожане, только лентяи жалуются на нехватку времени. Главное было бы желание. А вот молодое поколение горожан с удовольствием проводит время на двух колесах. Да, я давно мечтал участвовать в велопробеге. Я на велосипеде катаюсь с раннего детства. Этот велосипед у меня уже третий по счету. Всем желаю успеха и дружите со спортом. Канашцам есть к чему стремиться и на кого равняться. Уроженка нашего города Ксения Кириллова, победительница Универсиады 2011 года в Китае, и сегодня своим примером вдохновила участников заезда. Я родилась здесь, в Канаше, мой родной город, училась здесь. Вот, как закончила школу, уже уехала в Чебоксары, где занялась велоспортом профессионально. Вот, училась в училище Олимпийского резерва. Вот. Достигла, небольших высот в спорте. И вот после рождения ребенка тоже потихонечку так стараюсь участвовать в велопробегах или на тренировках. Немного уставшие, но все же бодрые участники вернулись на площадь Ленина и собрались у монумента славы. Подвели итоги представители ГИБДД и дали нам разрешение впредь проводить акции, потому что сегодня замечаний не было. Поэтому давайте все друг другу поаплодируем, всем молодцы. Приятным завершением мероприятия стало вручение всем, без исключения участникам, традиционных памятных значков с символикой велопробега. Если внимательно посмотреть историю города Канаши, в частности историю летописи города, спорта непосредственно, то можно найти интересные факты, которые гласят о том, что велодвижение имеет довольно долгую историю. Сегодня мы провели очередной 4-й велопробег, посвященный Дню города, который своего рода стал продолжением тех велопробегов, которые были в далекие времена. И вот сегодня, если вы внимательно посмотрите, здесь представлена Дина Федоровна. Также здесь сегодня присутствует у нас наша звездочка Ксения Кириллова, которая выигрывала Универсиаду в 2011 году в Китае и вписала в историю города Канаш тоже славную традицию. Хочу выразить благодарность Сергею, который вместе с группой единомышленников, объединенных в группу «Велоканаш», в свое время подала идею возобновить подобные велопробеги. Начинали мы с велопробегов, посвященных 9 мая, провели мы их уже более 5. Я считаю, что такие велопробеги, они нужны. Они как-то спортсменов, сплачивает, и так людей, и детей. Дети очень заинтересованы в этом пробеге. Я вот уже 50-х, 60-х, 70-х, вот если считать, сегодня уже уже 21 век, и в 21 веке уже тоже стараюсь участвовать во всех велопробегах. И, конечно, пожелаю и горожанам садиться на велосипед, не бояться. Дина Федоровна поставила меня на велосипед. Вы знаете, в возрасте, наверное, где-то после 40 лет. Я уже... И сейчас я очень горжусь, что я участвую во всех велопробегах и горжусь тем, что мои ученицы тоже полюбили велосипед и достигают на них больших результатов. Вот большое спасибо Дине Федоровне, что именно ее пример заразил. Теперь же в личную копилочку каждого участника сегодняшнего велопробега вошло очередное спортивное событие. Массовый спорт и объединяет, и оздоравливает.
Утром 6 августа, пока горожане только собирались на общегородской праздник, с целью оценки проделанной работы дороги по улице Ильича в Канаш прибыл министр транспорта Чувашии Владимир Иванов. Стоит отметить, что данный объект держится на каждодневном контроле администрации города. Дорогу планируется сдать к концу сентября. Предложения были услышаны. 2 года назад было выделено 60 миллионов рублей на реконструкцию этой дороги. И надо сказать, что это первая дорога в городе Канаше, которая будет обладать ливневой канализацией. В дальнейшем планируется реконструкция капитальная проспекта Ленина на 300 миллионов рублей, улицы Карла Маркса. Ну и к индустриальному парку идет продолжение, идут строительные уже работы по продолжению проспекта машиностроителей. Это принципиальная тоже дорога, которая позволит разгрузить улично-дорожную сеть Канаша. Асфальтное покрытие уложено, на данный момент облагораживается придорожная территория. При этом учтены некоторые моменты по благоустройству подходов к остановкам. К разговору присоединились и жители города. Подрядчик берет на себя обязательства эти небольшие шероховатости устранить для того, чтобы подходы к этой дороге, специальные пандусы, лестницы, перила, для того, чтобы можно было подходить к остановочным пунктам, были удобны. И еще вопросы возникают относительно удобства перехода через дорогу, обустройства пешеходных переходов, лежачих полицейских. Это, я думаю, что администрация города в рабочем порядке отработает, и уже в сентябре месяце жители получат удобную, комфортную, замечательную дорогу. Следующим пунктом визита стало открытие отделения амбулаторного гемодиализа. Оно рассчитано на 12 мест. На первом этапе будут принимать 20 пациентов, а в последующем уже порядка 60 больных. Для здравоохранения Чувашии это дополнительные места помощи больных хронической почечной недостаточностью, отметил замминистра здравоохранения Алексей Кизляров. Ирина Константинова, Павел Шевченко. Вести недели. В солнечный день 6 августа уютный и сердцу родной город Канаш отметил свой 92-й день рождения. По традиции основные торжества проходили на главной площади города и в парке. Однако и в других массовых местах для отдыхающих были организованы развлечения и зоны отдыха. Как мы уже знаем, горожане давно приветствуют активный отдых. Вот и множество спортивных зон, в том числе и по боксу, и баскетболу, собрали большое количество зрителей и болельщиков. С утра и до поздней ночи на площадках звучала музыка. Артисты, певческие и хореографические коллективы радовали горожан, дарили веселье и заряжали праздничным настроением. Ровно в 12 часов с главной сцены объявили о торжественном открытии к 92-й годовщине со дня города. Перешагнув столь весомый возраст для человека и настолько молодой для города, Канаш выбрал новый вектор своего развития, отметили со сцены. Мне приятно видеть, что народу сегодня на этом мероприятии очень много. Если вы подниметесь на эту сцену, то увидите тысячи людей. Это вроде бы рядовой очередной праздник у нас, День города. Но этот День города мы встречаем в рамках освоения средств около 1 миллиарда рублей по фонду развития моногородов. Те слова, которые говорили, они определились уже в том плане, что есть конкретные подрядчики. И мне очень приятно, что шествие сегодня прошло от площади железнодорожников до нас. И я с огромным удовольствием поздравляю вас с этим праздником. Желаю здоровья, счастья, успехов, процветания. Владислав Васильевич в торжественной обстановке из рук кадетов, получив флаг с новым обновленным гербом города, продемонстрировал его зрителям. Неизменно в столь значимый день в Канаш прибыла делегация из столицы Чувашии. Разрешите зачитать приветственный адрес главы Чувашской республики. Дорогие жители города Канаша, примите искренние поздравления с Днем города и Днем железнодорожника. Ваш старинный город, который прошел долгий путь от небольшой станции Шихраны до транспортного центра Чувашии, славится замечательными традициями и крепкими династиями работников железнодорожного транспорта. Сегодня из Канаша жители и гости республики могут совершать поездки в любой регион Российской Федерации. Благодарю всех железнодорожников города, обеспечивающих безопасную и бесперебойную работу стальных магистралей, за высокий профессионализм и добросовестный труд.
Ну и, конечно, общегородской праздник – это тот момент, когда за трудовую деятельность и ответственный подход к решению тех или иных задач наиболее отличившимся вручают заслуженные награды. Их сегодня порядка 50 активных граждан, связавшие свои судьбы как с производством, так и с культурой, со сферой обслуживания и медициной и многими-многими другими. Ну и, конечно, в День железнодорожника не обошлось и без ведомственных наград. С профессиональным праздником население города поздравили железнодорожники. Руководитель предприятия «Промтрактор-Вагон» отметил, что у завода есть будущее. Некогда тяжелые времена отступают назад, отметил он. Время требует от нас следующего подхода. Заказчик приезжает на завод, смотрит состояние предприятия. Выполняем заказ 80 вагонов уже под пристальным вниманием заказчика. Он буквально живет на предприятии и смотрит, как мы выполняем заказ, для того, чтобы принять решение о последующем шаге в заказе 5000 вагонов. Я хочу сказать большое спасибо коллективу, который не оставил предприятие в трудный момент, хотя были трудности по заработной плате, были другие трудности. Но тем не менее, они считают, что дно, которое оно было, оно пройдено, и мы сейчас на позитиве идем в рост. На такой позитивной ноте лучшим производственникам были вручены благодарности. Пока на главной сцене чествовали лучших производственников, на других площадках кипела праздничная суматоха. Дети, конечно же, нашли себе где порезвиться, где потанцевать и порисовать. За усидчивость и старательность в конкурсах каждый мог получить подарок. Для развлечения и организации досуга горожан администрация города привлекла самые различные предприятия и организации. Здесь же проходил тест-драйв авто с розыгрышем ценных призов. Вот и фотосушка, канаш в лицах. Также с развлечениями постарались операторы мобильной связи. В общем-то, горожане сами убедились, праздничному веселью не было конца до позднего вечера. Ирина Константинова, Павел Шевченко. Вести недели. Канашский строительный техникум приглашает на обучение выпускников на базе 9 и 11 классов на бюджетной основе по основным специальностям: мастер общестроительных работ, мастер отделочных строительных и декоративных работ, строительство и эксплуатация зданий и сооружений, сварщик. Наряду с основными профессиями строительный техникум предлагает платное обучение по новым специальностям: повар-кондитер и операционная деятельность в логистике. Отметим, что логист – это новая профессия, не так давно появившаяся на российском рынке труда, но уже пользующаяся большим спросом у работодателей. Логист занимается планированием закупок, управлением движения товаров и контролем поставок. Срок обучения по специальности повар-кондитер – 3 года 10 месяцев, а специальностью операционная деятельность в логистике в Канашском строительном техникуме обучат за 2 года 10 месяцев. Приемная комиссия работает по адресу Чувашская республика, город Канаш, Восточный район, дом 27. Телефон для справок 477 21.